Всем привет, ребята! Я Жуков. И сегодня я снимаю видео. Меня зовут Даня. Вы знаете мой канал. Я снимаю видео. То есть не видео, а фильм собачек. Ладно, давайте. Также я использую нашего тигра в этом фильме. И крокодила, которого я сейчас достану оттуда. Вот. Это крокодил, который снимался видео, которое я купила, он был вывернут почему-то, я не знаю. Видео режем игрушки. Ну что же, сейчас я выверну этого, как его там, тигра, ребят. О, как же сложно. О, все. Начинаем снимать фильм, ребят. Доченька, доченька, да что же за вами прыгать надо-то, а? О, здрасте. Здрасте. Я тут не помешаю, не? Да нет, что? Проходите. Это полицейский участок. Дочки нету, сын остался только. Сына позовите. Где Зойка? Где сыночек дорогой? Зойка у крокодила. Опять этот крокодил. Я за вами не хотела прийти за крокодилом. Мам, я упал. Становись сюда. Ну разберемся сейчас, разберемся. Давайте. Где крокодил? А где Лёша? А кто Лёша такой? Это старший мой сын. Ма, я тут. О, это вы, Лёша? Ну а кто ж еще-то, а? Не разговаривай так с старшими, Лёша. Ну все, все. Ой! Лёша, не толкайся. Где там ваша девочка? Да точно у крокодила. Где же еще может быть? А что ты? Да точно у крокодила. Где же еще может быть? Значит, иди, беги, спасай. Ой! Лёша! Молчу. Не молчи, а иди отсюда. Мам, я уже не удержаться не могу. 100 раз позже подал, поэтому уже не могу на равновесие удержаться. Так, не балуйся. Ну хорошо, сейчас поедем до крокодила. А ну. А ну не трогай! Не вздумай трогать мою сестру! Ждите второй